Привет, морюшка, красота необычная, такой сильный прибой, такие волны, просто чудо. Иду по Балтийскому пляжу. Сегодня ветер западный гонит к нам к берегам Лепы. Такие чудесные волны. Боже, вода теплынь такая невероятная. Народ радуется. На пляже мы передвигаемся дальше. Дальше на дикий берег. Они тоже купаются. Как обычно, скакал вперед, но он дальше не мешается. Очень ребята, друзья. И так кто забежал на огонек. Всем желаю чудесного отдыха, июля. А всем людям, которые сегодня отдают свои жизни, сражаются на полях с этим страшным чумой, с этим нашествием путинских хунтов. Вам всем особенно сил. Сил. Так или иначе, добро победит. И будет мир, и будет Украина. Слава Украине, слава героям, слава всем людям мира, кто против войны. Пока. Удачи, друзья.